четверг, который в городе Кривом Роге называют еще чистым четвергом, когда специализированные организации, такие как Экоспестранс, Сансервис, управители многоэтажных жилых домов, школьники, студенты, работники других учреждений организации, а также все жители, кому не безразлично, чистота в нашем городе и порядок, выходят на массовые акции по уборке территории и наведению на ней элементарного, как мы говорим, санитарного э, порядка. Так и сегодня такие работы во всех районах города э, ведутся. Мы утром сегодня провели селектор со всеми районами города. И было доложено, что такие работы сегодня в городе организованы. Еще есть теплые дни, и мы, естественно, все вместе должны приготовиться к зиме. И таким образом, чтобы нам было в зимние периоды жить в городе приятно и уютно. Невзирая на все проблемы, которые существуют, как вы знаете, и в мире, и в целом Украине, да, и Кривой Рог, эти проблемы не обходят стороной, выполняются работы по капитальному ремонту дорожного покрытия улицы Мобровской. Уже выполнено 50% работ в чистовую, и работы сегодня продолжаются, что нас очень радует. И мы надеемся, что предприятие «Веста Шляхбуд в ближайшее время полностью окончить работы, и мы сможем открыть улицу Мопровскую для полноценного автомобильного движения, то есть с открытием движения маршрутных транспортных средств. С завтрашнего дня планируется восстановить работы, продолжить, вернее, работы по ремонту автомобильной дороги между микрорайонами Горняцкий и Солнечный в Саксаганском районе. Там у нас... Должны быть выполнены работы общей стоимостью около 1 миллиона гривен для того, чтобы закончить те работы, которые были начаты ранее. Продолжаются работы по замене ламп наружного освещения и э, светильников. Уже на сегодняшний день, с начала года, заменено около 20 тысяч ламп, такого объема работ в нашем городе еще не выполнялось. В этом году планируется окончить проектирование работ по капитальному ремонту всех существующих линий наружного освещения для того, чтобы мы могли включить эти работы в план работ на 2014 год и восстановить те линии, которые по различным причинам не работали. Кроме того, мы заканчиваем такую работу, которая Позволить иметь проекты на строительство всех оставшихся улиц, на которых ранее не существовало централизованного э, наружного освещения улиц. Там, где на земле есть землепользователи, в лице предприятий, организаций, учреждений, в том числе так называемые придомовые территории многоэтажной застройки, или улицы, частного сектора, где на территории домовладений, в которых растут такие деревья, то, естественно, ухаживать за этими деревьями должны землепользователи. Что касается территорий, за которые отвечает у нас Управление благоустройства и жилищной политики, то на эти цели используются средства городского бюджета и уже в текущем году на таких территориях снесено 1350 аварийных и фаутных деревьев, обрезано более 3000 таких деревьев, и таким образом мы уменьшаем вероятность падения таких деревьев во времени благоприятных погодных условий. Непосредственно приходится очень много работы с обращениями граждан, контактировать с гражданами города, изучать пожелания и, так сказать, чего бы наши жители хотели, как это все необходимо осуществить. Я хочу сказать, что, конечно, прогресс очевиден. Положительный прогресс, он абсолютно очевиден. И в эту работу, если раньше всегда привыкли, что вот только специализированная организация должна что-то сделать, и мы все остальные посмотрим, как это будет происходить, то сегодня огромная активность трудовых коллективов промышленных предприятий города. Очень активно со своими службами, со своей техникой осуществляют целый ряд мероприятий, не только на территории своей ответственности, то есть промышленной зоны, но и работая по благоустройству, будем говорить, посредине жилых массивов. Работы ведутся активно и больше всего радует, что не только силами специализированных организаций, а также и населения города, и трудовых коллективов, промышленных предприятий и других предприятий города Кривого Рога.